Сегодня весь мир, который в последние годы больше напоминает фильм «Катастрофу» или «Апокалипсис», нарастающий кризис на Ближнем Востоке, война в Украине, забастовки эпидемии, прикован к главному событию 2024 года – выборам президента США. Потому что от этих итогов зависит судьба всего мира, и в том числе твоя. Я использую критическое мышление, чтобы разобраться, как на самом деле происходят события, которые меняют жизни людей по всему миру. Как выборы в другой стране и на другом континенте могут влиять на весь мир, и тем более на нас с вами? Чтобы это выяснить, нужно в первую очередь понять, кто же борется за власть и какие интересы на самом деле преследует. Сразу стоит отметить, что экономика США является одной из крупнейших в мире, и ее политика, разумеется, имеет огромное значение для всего мирового рынка. Избрание нового президента может привести к изменениям в торговых отношениях, тарифах и экономических стратегиях, что в свою очередь повлияет на глобальные экономические процессы. Исторически в Америке сложилось два центра власти, оба глобальные. Они связаны с демократами и республиканцами. Республиканцы — это, по сути, старые деньги. К ним относятся промышленные активы и капиталы таких олигархов, как Дюпон и Рокфеллер, а также весь военно-промышленный комплекс. Демократы — это новые капиталы, которые представляют такие фигуры, как Сорос и всем известный Билл Гейтс. В целом, демократы сегодня выступают за расширение прав и свобод граждан, рост минимальной заработной платы, социальные программы для малоимущих и мигрантов, всеобщий, равный доступ к качественному здравоохранению. Одним словом, политический курс основан на поддержке всех государственных программ. Республиканцы же, напротив, выступают за уменьшение роли федерального правительства и за его невмешательство в жизнь обычных граждан. Они сами зарабатывают деньги, требуемые на ведение общественно-политической деятельности, поэтому на самом деле совершенно не зависит от государства. Демократы и республиканцы согласны по некоторым вопросам, такие как стратегическое соперничество с Китаем, защита отечественного производства и доступ к стратегическим технологиям. Но стороны также расходятся во мнениях по вопросам, имеющим решающее значение для Европы, такие как климатические действия, война в Украине и отношения Соединенных Штатов со своими союзниками. Но давайте уже знакомиться с людьми, кто представляет эту власть и кто на сегодняшних выборах будет нашими кандидатами. Что мы должны о них знать? В правом углу ринга Дональд Трамп. Предприниматель, шоумен, миллиардер, который сколотил свои капиталы на игорном и гостиничном бизнесе. Трамп не первый раз вступает на дорожку президентства. Мы с вами знаем, что в 2016-м он уже одержал победу над Хиллари Клинтон и стал 45-м президентом США. So help me God. So help me God. Congratulations, Mr. President. За 4 года своего президентского срока Трамп успел выйти в одностороннем порядке из договоров по климату, ликвидации ракет средней и малой дальности, развязать торговую войну с Китаем, признать Иерусалим столицей Израиля и создать космические силы США. Эти и другие неоднозначные и спорные шаги политика привели к 2 импичментам и штурму Капитолия в 2021 году. После всех этих событий многие были уверены, что Трамп больше никогда не вернется в большую политику, но, как мы с вами видим, они сильно ошибались. Если первый кандидат так или иначе многим из вас был уже знаком, то вот фигура, которая занимает левый угол нашего условного ринга, нам почти неизвестна. Знакомьтесь, Камала Харрис, дочь иммигрантов, первая женщина-афроамериканка и первая индийская американка, занявшая пост вице-президента США в 2024 году. До этого Камала успела побывать в должности окружного и генерального прокурора, также сенатора штата. В глазах общественности она говорила о расовой справедливости и либеральных ценностях, укрепляя свою позицию как одну из восходящих демократических звезд. Чернокожие, латиноамериканцы и коренные народы умирают непропорционально. И это не совпадение, это результат структурного расизма. Ну, как утверждают некоторые источники, с закрытыми дверьми она вела несколько другую политику и неоднократно выходила за рамки служебного долга, вынося суровые приговоры и длительные тюремные сроки за вроде как мелкие преступления в общинах с низким уровнем дохода и меньшинств. После победы над Джо Байденом в теледебатах и неудавшегося покушения рейтинг Дональда Трампа зашкаливал, несмотря на его почтенный возраст уже целых 78 лет. Все эксперты предсказали ему победу, даже несмотря на прошлый неоднозначный президентский срок и его проблемы с законом, обвинения в изнасиловании и незаконном влиянии на выборы 2016 года. Но после дебатов между Камалой Харрис и Дональдом Трампом, которые на самом деле называют скучными, рейтинг Камалы все же подрос. Кажется, с кандидатами мы в общих чертах познакомились. Осталось понять, в чем суть их предвыборной кампании и что они обещают своим избирателям. Ну и самое главное, как это может коснуться нас с вами.
Понятно, что нам интересно больше разногласия во внешней политике. Она-то на нас и влияет. Все, что происходит во внутренней политике США, однозначно всегда отражается на всем остальном мире. Потому, о чем Трамп и Харрис говорят своим избирателям, сейчас пробежимся. В основе экономической программы Харрис борьба с инфляцией, которая при Байдене достигла максимума за последние 40 лет. В 2022 году, кстати, средний уровень инфляции составил аж 8%. С инфляцией бороться важно и нужно, но на деле похоже, что Харрис вообще не понимает, в чем дело, о чем свидетельствует интервью, которое кандидат в президенты дала MSNBC. В нем Камала заявляет, что намерена и дальше преследовать корпорации. Федеральный запрет на повышение цен на основные продукты — это, по ее мнению, может небольшим компаниям помочь выживать, а значит, сделает рынок более конкурентоспособным. Есть что критиковать, потому что как именно будет происходить борьба за цены и где критерии обоснованности, лично мне неизвестно. Уже сейчас многие рассматривают эту часть плана как покушение на свободу предпринимательства. Если кто-то будет заниматься контролем цен, очевидно, предприниматели переложат эту цену на потребителя. В любом случае, нужную наценку нужно будет откуда-то вытаскивать, и все, что изменится, это ухудшится качество того самого товара. Едем дальше. Налоговые льготы на детей для среднего класса и малоимущих семей. Вообще не исключено, что эта мера приведет к тому, что потребуется перераспределение налогового бремени. Аннулирование медицинских долгов американцев и установление предельных цен на жизненно необходимые лекарства, вроде инсулина. Это про экономику или уже про социалку? Мы всегда думаем о том, что за бугром лучше. В Европе, мол, лучшее образование, а в Штатах офигенная медицина. Я могу все исправить. Раз, два. Лучше? Нет! Но мы мало знаем о том, как много американцев входят в долги и продают дома для того, чтобы платить счета по медицинским услугам. Тебе не приедет скорая, если у тебя нет лишних денег на кредитке. И даже если ты умираешь от того, что у тебя нет инсулина, тебе с этим никто не поможет. А что думает по поводу экономики Трамп? Трамп предлагает создать комиссию, которая будет отслеживать, чтобы не было излишних государственных расходов. А как комиссия вообще будет это работать? То есть будет приходить какой-то человек на какое-то производство и проверять по критериям эффективности, как это производство работает. И в случае, если эти критерии не совпадают, он вешает клеймо «неэффективно». Что происходит дальше? Типа, с них собирают больше налогов, или они должны заплатить штраф за то, что они неэффективные. Я, как предприниматель, не могу даже близко понять, как отдельный орган может мою эффективность отслеживать. Возможно, я сейчас перераспределяю свои производственные мощности, чтобы работать эффективнее потом, а мне сейчас уже это клеймо ставят. В общем, я совершенно не понимаю, в чем смысл, в чем прикол. Для обычного гражданина звучит, наверное, офигенно. Но многие эксперты обеспокоены, что экономическая политика Трампа, и в частности ввод пошлин от 10% на все импортные товары, приведет только к росту инфляции, скачку внешнего долга и нехватке рабочей силы, что в свою очередь спровоцирует торговые войны и замедление роста бизнеса. Что касается ввода пошлин на все импортные товары, Китай уже конкретно наступает на пятки. Это мы видим по последним европейским новостям. Например, старейший концерн Volkswagen закрывает свои заводы. Штаты однозначно не хотят такой ситуации у себя, и это будет огромным геополитическим поражением, если они это когда-то допустят. Ну а теперь мы переходим к самой важной теме сегодняшнего выпуска, которая на самом деле повлияет на каждого из нас. Права ЛГБТ. Вот сейчас, наверное, многие удивятся, от чего этой теме вообще придается хоть какое-то значение. Но тут важно понимать, что для Америки отношение к ЛГБТ — это своего рода маркер. От того, как ты ответишь на этот вопрос, примерно ясно, на какой стороне баррикад ты все-таки находишься. По данным исследования, проведенного Американским институтом Гэллопа, число жителей США, причисляющих себя к ЛГБТ-сообществу, удвоилось за последние десятилетия. Вы не ослышались? Удвоилось. Достигло рекордных 7,2% в 2022 году. Почти каждый пятый или 20% представителей поколения Z считают себя членами ЛГБТ-сообщества. Загнивающий Запад. Что же об этом думают избиратели? У Харрис безусловная поддержка. Логика проста и научно обоснована, на первый взгляд. Гомо примерно 5-10% любой популяции млекопитающих. Ну, на самом деле, общеизвестный факт. Тратить силы общества и государства на то, чтобы лишить людей счастья в доступной им форме — преступление. Трамп здесь выступает за консервативные ценности. В Библии это грех, ну и да ладно. Важно, что они не рожают и не способствуют расцвету демографии. Можно сказать, уклонисты, ну что с них взять? Не совсем понятно, но что-то нужно делать, и допускать такого тоже нельзя. Одним словом, общественное порицание. Главная загвоздка, как мне кажется, в том, что в США ЛГБТ и прочие ответвления из малоизвестного меньшинства превратились в меньшинство с большими претензиями на власть. ЛГБТ-комьюнити составляет довольно большую долю демократического электората, притом всю эту повестку из 72 гендеров в США пытаются пропихнуть во всевозможные международные документы. Теперь уже даже на собеседованиях спрашивают, как ты себя идентифицируешь. То есть, проблема меньшинства пытаются навязать большинству. Тут я хочу вспомнить книгу Насима Талеба и его цитату.
Непримиримому меньшинству достаточно достичь минимального значимого уровня, скажем, 3-4% населения. И все население уже меняет свои установки. А другими словами, нормы и правила в обществе формируются не эволюцией большинства, а из того, что нетерпимый человек навязывает другим свои представления о правильном. То, что он нетерпим, а всем остальным все равно. Ну, так это все, в принципе, и рождается. Окно Овертона. Это и правда может коснуться буквально каждого. И как бы далеко мы от Штатов не были, это может коснуться и нас с вами. Мы потребители всего западного. Как бы мы ни хотели быть российской идентичностью, мы пользуемся айфоном, смотрим Netflix, слушаем Apple Music и часто смотрим голливудские фильмы. Если раньше для нас была нормой, что каждый актер был обычным белым американцем, сейчас есть, видите ли, квоты на то, сколько должно быть черных в кадре и какой именно гей будет в следующем мультике Disney. Именно поэтому я так и люблю Россию. Еще одна скрепа американского гражданина. Право на ношение оружия. Между прочим, право на ношение оружия — это вторая поправка к Конституции США. То есть вот прямо базовая часть того, что считается исконными американскими ценностями. При этом статистика говорит, что уровень смертности от огнестрельного оружия вырос на 20% за последние 30 лет. В 2021 году от огнестрельного оружия погибли уже 47 тысяч человек. Ну вот просто от того, что каждый может носить у себя его в кармане. Никогда и ни один кандидат в президенты не говорил о запрете права на ношение оружия. Трамп за безусловное право любого на владение и ношение. А Харрис за регулирование арсенала, строгости с разрешениями и ограничение ношения, права его применения. Аргументы примерно понятны. Трамп и республиканцы говорят о том, что оружие может оказаться у кого угодно, а это снижает преступность. Харрис и демократы говорят о росте массовых расстрелов и опасности бесконтрольного распространения оружия для всех окружающих. У русских все по-другому. У нас ответственность за собственную безопасность полностью перенесена на структуры, на полицию и МВД. Соответственно, никто даже не думает о том, что для того, чтобы им себя защищать, нужно носить в кобуре какой-то пистолет. Чаще всего такие мысли о том, что где-то за бугром лучше, возникают именно у тех людей, кто никогда и никуда не выезжал. Чаще всего те, кто пожили в Штатах и вернулись, говорят ровно о том, что, ребята, наша страна реально лучшая в мире. Кстати, привет всем, кто уехал и сейчас активно возвращается. Следующая тема. Миграционный кризис. Тут позиции совпадают в том, что остроту проблемы признают и республиканцы, и демократы. Да и большинство населения США считают это настоящим бедствием. Около 3 миллионов 800 тысяч мигрантов въехало на территорию штатов за последний год. Причем почти половина из них нелегально. Трамп говорит об этом давно. Уже достаточно популярная информация о том, что сейчас в Штаты попасть нелегально достаточно просто. Ты всего лишь пересекаешь границу с Мексикой, сидишь некоторое время в миграционной тюрьме, и дальше тебя выпускают, а ты получаешь возможность жить и работать совершенно на легальных правах. Еще и задач, например, запретить выдавать гражданство по праву рождения. Также ужесточить визовую политику и принудительно, без суда, высылать всех, кто по любой причине находился в США без разрешения, с полным запретом на въезд в страну в дальнейшем. И вот сейчас все снова удивятся. Но что предлагает демократ Харрис? Она утверждает, что в нынешних миграционных бедах виноват именно Трамп. Если бы не он, то границу уже давно бы перекрыли. И еще она считает, что незаконных мигрантов надо высылать из страны и запрещать им въезд навсегда. Никаких радикальных изменений насчет применения законов задним числом, вроде предложения Трампа лишать гражданства права рождения, у юриста, конечно, нет. О внутренней политике можно говорить очень долго. Перечень проблем там довольно большой и не сильно понятный, и близкий нашему зрителю. Зато внешнеполитическая повестка — это то, что нам ближе и однозначно понятнее. Давайте дальше и поговорим о ней. Попробуем разделить проблемы по географическому признаку и начнем с Украины. В общем и целом, Харрис и Трамп сходятся в одном. Россия — агрессор. Украина в этом конфликте пострадавшая сторона, а агрессор должен быть однозначно наказан. Страну, которая героически борется против оккупантов, надо однозначно поддерживать, что и прослеживается в их риторике. При этом Харрис, по сути, готова продолжить линию Байдена. То есть оказывать Украине помощь столько времени, сколько ей это потребуется. Во всяком случае, она совершенно явно понимает, что в текущей ситуации любое смягчение отношений является только приостановлением агрессии, временным решением и потенциальной угрозой странам Европы, союзникам США по НАТО. Правда, совершенно непонятно, что она будет делать, если станет президентом, потому что умение находить компромисс точно не одна из ее сильных сторон. Что касается Трампа, который считает Украину потерпевшей стороной, а Россию агрессором, он заявил, что решит проблему за 24 часа. И все, что ему нужно, это только поговорить с Путиным. Хотя предмет разговора — это некий секретный план Трампа. Журналисты считают, что никаких иных рецептов добиться мира у Трампа, кроме как слить Украину, нет. Тем более, что Трамп периодически вызывает недовольство расходами Америки на войну и позицию Зеленского. Но, как мы помним, Трамп республиканец, а это активы ВПК. Акции оборонных компаний с начала момента конфликта только растут. По данным на 2022 год, общая доля акций оборонки выросла на 21,5%, а их совокупная капитализация увеличилась
до 703 миллиардов долларов. То есть, получается, Трампу все-таки невыгодно заканчивать конфликт на Украине. Да и давайте будем честны, такие серьезные вопросы, как война, точно не решаются по одному звонку. Таким образом, обе стороны настроены на продолжение конфликта, что для нас с вами, по сути, ничего не изменит. Тут надо понять, для чего вообще война нужна, потому что, как бы это ни было цинично, чаще всего она нужна для того, чтобы растить цифры. Цифры на банковских счетах, в количестве избирателей или в своем влиянии. Поэтому в любом случае, пока цели, которые США поставил на эту войну, не будут достигнуты, никакая война не прекратится, ни по какому звонку. К тому, что происходит сейчас, нужно готовиться на как можно более длительный срок и понимать, что в этой реальности нам еще жить достаточно долго. Поэтому не откладываем жизнь на завтра, живем здесь сейчас, несмотря на все внешнеполитические угрозы. Едем к следующему разгоревшемуся в прошлом году конфликту – Израиль и Палестина. В этом вопросе Харрис и Трамп удивительно единодушны. Трамп свою поддержку Израилю ярко проявил еще во время своего президентства. Он ориентирован на поддержку израильтян и довольно радикален в этих вопросах. Говорят, что на него влияет его зять, еврей, который во время президентского срока был его советником. Что касается Камалы Харрис, то у нее муж еврей. Тут все еще сложнее. Возможно, это тоже как-то влияет на ее позицию. Но, что называется, есть нюансы. Трамп очень категорично заявляет, что все будет так, как захочет Израиль. Он вообще склонен к однозначным и резким высказываниям, как мы могли заметить ранее. Что касается Харрис, то она высказывается в пользу того, что создание государства Палестина без участия Хамас — единственный путь к установлению мира на Ближнем Востоке. Надо сказать, что оба отражают или хотя бы подражают позициям своего электората. На деле же Америке совершенно не выгоден мир на Ближнем Востоке. Сейчас эта территория представляет собой раздробленное государство в состоянии постоянного конфликта. Но если положение вещей изменится и Ближний Восток объединится, он станет довольно сильным игроком на мировой арене. Ну а такой гегемон, как США, в этом точно не заинтересован. Что касается нас с вами и нашей матушки России, в этом вопросе она заняла нейтральную позицию и, в отличие от западных стран, не выражает однозначной поддержки Израиля. Россия просто призывает к конструктивному диалогу и прекращению огня. Но есть подозрение, что на самом деле Россия в этом не заинтересована. По крайней мере, пока продолжается конфликт в Украине. Как утверждает сенатор Алексей Пушков в своем телеграм-канале, цитата, «Теперь США будут работать на два фронта – украинский и израильский. Иначе все убедятся, что они не выносят бремени глобального лидерства, и его наиболее фанатичным адептам в Вашингтоне, к сожалению, придется сделать все харакири». Но, как бы они ни пытались действовать на обоих направлениях, приоритетность Украины в политике Запада однозначно снизится. Иран. Проблема, которую оба кандидата считают источником напряженности, связанной с израильско-палестинским конфликтом. Харрис назвала Иран главным источником проблем и самым главным врагом США. Какая страна представляет главную угрозу для США? Я думаю, что это Иран. Понятно, что Трамп в этом вопросе высказывается предельно радикально и топит за массированный удар по иранским ядерным объектам и нефтедобывающим предприятиям. Последнее хорошо корреспондируется с его высказыванием об экономике, где одной из главных задач он считает лидерство США в области углеводородов. Вывести конкурента из игры, в его понимании, точно не лишнее. Ну а что касается России, то для нас Иран, безусловно, союзник и брат по санкциям. Как известно, мы единственная страна в мире, которую Иран допустил до своих недр. И, как утверждают многие эксперты, для нас сейчас это очень перспективное направление. Поэтому Россия совершенно не заинтересована в том, чтобы Иран хоть как-то ослаблял свои позиции. Китай. Трамп во время своего президентства сделал довольно много для ухудшения отношений с Китаем, резко повысив налоги на ряд китайских товаров и требуя навязать Китаю импорт из США. Он систематически оказывал давление на торговых и деловых партнеров КНР с целью уменьшения китайского экспорта и грубо наезжал на американский бизнес, который перенес в Китай свои производства. Именно им он и обещал золотые горы в США. Сейчас ситуация в отношениях с Китаем обострилась, когда Китай начал довольно резко вступать против Тайваня и поддерживать Северную Корею, которая обзавелась ядерным оружием. Таким образом, для Америки эта проблема перешла из экономической в политическую плоскость. И Трамп и Харрис высказываются за полную поддержку Тайваня в случае возможного конфликта с Китаем. Тайвань забрал весь наш бизнес по производству чипов. Теперь 90% из них делаются на Тайване. Если Китай захватит Тайвань, они могут отключить весь мир. Я верю в то, что Тайвань имеет право себя защищать. Осуждают поддержку Китаем Северной Кореи и правительство Китая ядерной программе Кима. Словом, в общем и целом, оба кандидата в президенты настроены в отношении Китая, если не агрессивно, то точно настороженно. И в целом их желание контролировать монстра, которого сами же и взрастили, вполне объяснимо и понятно. Россия, разумеется, только выигрывает на этих торговых войнах с Китаем. Он давно присел на российские нефтегазы, отказавшись от импорта из Америки, а также оказался привязанным к российскому рынку. Между прочим, сейчас годовой импорт из Китая в Россию составляет 100 миллиардов в год, и этот показатель только продолжает расти. Так что все, кто торгует на ВБ,
Радуйтесь, друзья. Друзья, за последние 20 минут мы очень подробно разобрали внутреннюю и внешнюю политику США, поэтому давайте прямо сейчас подведем все итоги. Ментально нам, россиянам, разумеется, ближе Трамп. Он создает впечатление своего в доску американского братишки, с которым можно всегда договориться. К тому же, в отличие от Харрис, он показывает более лояльное отношение к России. У него даже есть какой-то мирный план по решению конфликта в Украине. Но так ли это на самом деле? Напомню, что именно Трамп первым ввел против России санкции. Он же ввез на Украину первое американское оружие, а в частности противоракетные управляемые ракеты «Джавелин». Ну а Харрис, скорее всего, по инерции будет продолжать внешнеполитическую линию демократов, в том числе на украинском направлении, принуждая Кремль к миру посредством военной помощи Украине и санкций против России. Но тут есть одно важное «но». Если Харрис станет президентом, как и обещает, будет тратить колоссальные деньги на щедрые социальные программы. Если придется выбирать между увеличением расходов на социалку или оборону, то ее приоритетом, безусловно, будет первое. То есть, по логике, меньше денег останется для поддержки Киева, и, возможно, ей будет вообще не до Украины. В общем и целом, для нас мало что изменится, но если вернуться к вопросу, кто победит, Трамп или Харрис, то тут стоит вспомнить о третьей силе – европейские капиталы, назовем ее так. Она тоже имеет огромный вес в вопросах международных отношений. Поэтому, кто победит, будет во многом зависеть от того, с кем из двух кандидатов эта сила объединится. Ну а что по этому поводу думаете вы? Пишите свои предположения о том, кто победит на текущих выборах президента Соединенных Штатов Америки. Ну и подписывайтесь на канал и ставьте колокольчики для того, чтобы не пропустить следующие выпуски.